Як вибрати футбольну секцію, якщо хочете, так назвемо тренера саме з футболу для вашої дитини? Які діти можуть? Які категорії дітей, дітей можуть займатися футболом? Ну, можливо, наш сьогоднішній гість скаже, що всі діти, всі хлопчики, можливо, не так? Будь ласка, от такі питання прості, але про футбол готові чути від вас буквально за кілька секунд. Розпочинаємо. Леонід Ярмонський, тренер-викладач дитячої юнацької спортивної школи номер 10 міста Києва в нашій студії до третєї години. Притул до новин до новлено випуску новин і новин спорту. Спілкуємося з нашим гостем. Після того передаємо слово інформаційній редакції і будуть новини новин спорту. О 15.15 .15. ми як знаєте, як футбольний м'яч. Я до чого хочу це щоб красиво, метафорично, Ми забираємо знову футбольний м'яч свої руки, і в нас буде депутатська проймальна. Це буде дещо пізніше. Від вас, будь ласка, готові почути ваші дзвінки. 223-09-71. Про футбол для дітей готові вас почути. Леоніда, добрий день. Добрий день, дякую, що знайшли час. Вибачаю, що відірвали вас від дітей. Німшка, що... діти, немножко позже. От, давайте з цього и розпочнімо. Да? Дитяча юнацька спортивна школа номер 10 міста Можете сказати, где перше де знаходиться, щоб зараз нас почули глядачі? Від вас це, прошу. Так, да, звісно. Детская юношеская спортивная школа – Это школа Дніпровського района, угу. находится в подчинении Дніпровського району. Территориально находится на Березняках, в муниципе Серафимовича, 3А. Но если брать непосредственно осередки, да и займаются а так, то, естественно, у нас находится там практически по всему городу и левый берег, и правый. Нет такого, что берем детей только из Березняков или там с Выжгорода, или еще откуда-то. Ограничений приезжать? никаких. Конечно, мы государственная да, школа, да. которая... У нас нет никакого отбора относительно того, что приходит ребенок полный, или он бегает слабо, или он бегает быстро. Главное, что его было желание ребенка, допуск от врача, родителей, чтобы было желание водить ребенка, потому что, как правило, ребенок говорит, что да, я хочу заниматься. Угу. Вот а у папы с мамой не получается водить, вот а это... бабушка уже где-то так. Ну такая справа. Оце якраз проблема, правда? Я думаю, що і ви стикалися, що талановиті діти, які могли і здобутки мати у футболі. Але через те, що батьки злінувалися, ну перестали водити. Ну можна ви як понять. тренер буваєте так, що ну починаєте з батьками, ну їх, не те, що змушувати, але принаймні розмову вести і спонукати до того, щоб вони. Ну это проводить. постоянно, потому Пустили, что да? очень, очень часто сталкиваешься uh -huh. с такими моментами, что родители, там, ну а зачем оно тебе надо, или где-то сдерживающие факторы какие-то есть, потому что, ну хотим мы того или не хотим, э на сегодняшний день государство в полной мере не может обеспечивать спортивные школы, сборы и занятия. Да, школа бесплатная, дети uh -huh. занимаются бесплатно, но э некоторые потребности э чтобы больше участвовать в соревнованиях или больше могли съездить, все равно родители в этом принимают участие по желанию. Ну, доводится. Ничего... Да, но тут как бы ничего такого нового, к сожалению. Есть родительские комитеты, которые контролируют uh -huh. эти вопросы и все делают. Но это такой, как бы, от темы. Но, тем не менее, государство тоже там старается и помогает, по крайней мере, по Днепровскому району, по району. Uh -huh. э с... Мы, нельзя сказать, что помогает так, как нам бы хотелось, естественно. А -а -а. Вот. Но тем не менее симпатия, симпатия присутствует. Да. Скажите мне, с а, какого века принимаете их? Если касается я футбола... Я сам у вас, я почему так запытываю? И... Потому что я подивилась разные школы, да, информацию надают, але вот как у вас сама это происходит? Один, э, а нет разницы у нас или где-то в других Все школах. Если да? это государственные ДЮ, да, США, с Дюшор, угу. э, есть нормативные акты, которые регламентируют, угу. с какого возраста, в какой вид спорта дети могут приходить. Если это касается футбола, то начиная с 6 лет, 6 лет когда мы правильно. можем официально зачислять спортивную школу. Государственную. Угу. Потому что есть же частные школы. Школы, э, там вот, э, ну, у них своя методика, и, и то же самое там по набору тренеров. Если мы говорим о государственных спортивных школах, то э, мы не имеем права брать тренера на работу, который не имеет высшего образования. Набор это, да? Нет, конечно. Угу. Даже если он играл на самом высоком уровне, при Советском Союзе была такая практика: угу. что если он имеет звание мастер спорта и выше, брали на работу, то сейчас от этой практики ушли только выше критерии, как минимум высшее образование, ну и, соответственно, там так далее. Mm -hmm. Так, готові, немає поки що дзвіночка? Давайте, будь ласка, дуже хочеться. Я, я чую, що лунають а що там відбувається, не дуже зрозуміло. Ну нічого разом з тим, скажіть, от відверто, хочу почути, тому що у вас довго тривала практика занять з дітьми на перший рік, але все-таки звертайте увагу на фізичну підготовку дітей. Я маю на увазі не за станом здоров'я, а ви зрозуміли за критеріями, такими загально прийнятими, щоб дитина там за вагою навіть відповідною була. Чи в принципі це не стоїть на заваді, і батьки можуть все таки записати таку дитину і ну. чтобы дитина начала заниматься футболом? Безусловно, что э, вот у меня в группу сейчас пришли ребята, которые, два мальчика, э, ну, э, они плотненькие такие, нет ограничений по этому. Uh -huh. Главное, чтобы врач, э, сначала врач, который по месту жительства разрешил, допустил их занятиям uh -huh. спорта, а далее, когда они зачислены в школу, регулярно проходим диспансеризацию, uh -huh. э, опять же, бесплатно в городе. На Тарасовской находится городской диспансер и республиканский. Проходим. И если врачи не видят, не видят никаких отклонений mm -hmm. или замечаний по занятию спорта у нас в школе такого нет да, школы, которые более серьезные такие как Динамо, Шахтер, там Днепр и так далее и, и, и там, где присутствует академия, они уже ведут отбор более серьезный. Мы никому не отказываем, все дети приходят а дальше, знаете, как время рас, расставляет все на свои места Я дозвонилась, говори, будь ласка Да, у меня будет запись без витания, привет, у меня конкретно норма ГТО, нужно повертать таким чином поощряти і підопічних, зокрема і щодо видачі значків е, і при, при, присвоєння розрядів. Спасибо за вопрос. Ну, якщо мені не изменяет пам'ять, у нас немножко другая тема передачі. Не просто поэтому... інша. Боже, які. Теп... Це... Чи не вперше за це, це гість зробив? От я просто не хочу тема взагалі інша. Ну, от, поэтому норми ГТО, навіть да. ви Леоні, Лейлі, от... зададите чуть-чуть позже. От справжній чоловік. От футболісти завжди так. От я дякую вам. Я вже просто не можу сваритися іноді. У мене вже не вистачає Спасибо. сил. Я дякую, Лені, доправда. Да, да, от дякую. просто вам величезна подяка, що ви це зробили. У нас футбол, тема. Будь ласка. Дитину хочете відвезти, тоді нам телефонуйте. Якщо інша тема, або можливо дитина займається, щось у вас відбувається, дитина не хоче, в неї виявилось відсутні зараз бажання займатися, або навпаки, щось інше, вас готові почути. Скільки разів на тиждень тренування проходить? Ну опять же, є інструкції, є де це розписується, і кількість на кожну групу. Угу. Но тренера, как правило, люди фанатичные. Поэтому где-то могут уделять внимание немножко больше, mm -hmm. чем есть. Поэтому. Но в чем это может заключаться? Дополнительная теория какие-то, да. Дополнительные... Экскурсии или еще что-то. Это так кажется, что это не тренировка, но когда тренер выходит с детьми, там ведет их на футбольный матч или на какой-то там другой вид спорта, другое мероприятие, вроде бы это не тренировка, посидели, посмотрели игру в футбол. Но у опытного тренера ребенок за просмотр матча получит колоссальную информацию почему бы при это так, не, так, так это не так тренировка так ты да, Кис, да? Кис, ну, ну, вся, нет, ну да? все uh -huh. разное при, uh -huh. ну, не обязательно тактика вот если uh -huh. возможность как футболист готовится к игре там, перед uh -huh. матчем да uh -huh. или как uh -huh. он выходит uh -huh. после игры что э, у детей детиш разного периода условно например да и мальчики начинают ходить в душ чуть позже да так вот условия гигиены как бы их ни старались не гоняли это такие нюансы. Приходит время, их не надо уже заставлять, они пойдут сами. Ну вот, когда дети маленькие, ну, как пример ты объясняешь, вот посмотрите, футболист отыграл, помылся, выходит. Он или произошла замена, футболист сел на скамейку запасных, одел на себя плед, шапочку, хотя погода, казалось бы, позволяет ходить без шапки. Ну, угу. как дети, там мальчишки ходят, да и девочки точно так же. Что мы уже взрослые, нам не холодно. Но почему-то взрослые люди, те же спортсмены высшей категории, они за такими моментами следят. Если вовремя обращать угу. на это внимание. У вас в школе скики, ну, это же с одной поделы на группы, правда? Конечно. Сколько групп? Ну, как правило, каждый тренер ведет, в зависимости от того, сколько у него часов, ведет несколько групп. У угу. нас на отделении угу. футбола есть пять тренеров, которые занимаются. Соответственно, каждый ведет отдельно свою группу. Тренера есть и с именем, есть и uh -huh. с званиями, есть, которые и поиграли на хорошем уровне. И чем мы можем гордиться, работает у нас, уже работает молодой парень, который воспитанник нашей школы. Uh -huh. Это традиция. Okay. Да, хотя это очень сложно. Сколько уроков 24. Mm. да. Он mm -hmm. закончил институт. Он является mm -hmm. кандидатом в национальную сборную по пляжному футболу. Mm -hmm. Ну и, тем не менее вот отдал предпочтение тренировать детей. Хотя если честно, на сегодня привлечь тренера заниматься детьми, ну это очень сложно. Складно. Ну конечно. Но чем можно завлечь тренера? Зарплата? Ну, Андрей Шевченко бачил информацию, да? Все-таки Детей пошел тренироваться. Нет, нет, дорослый. А -а -а -а. <свят> да, я думал, я думал <свят> я <свят> <свят> что детей. <свят> не -не -не. Кстати, очень мало таких тренеров, которые <свят> тренировали команды с <свят> самого высокого уровня, но прошли все этапы. <свят> таких не, не так много, которые начали с детей. Там mm -hmm. сразу на память приходит Бышевец, например, который стал олимпийским чемпионом, но начинал тренировать с детей. детей ну, Бакало, я... вот из современных, mm -hmm. знаю, что Юрий Бакалов работал с детьми и кому тренирует команды высшей лиги. Нас все такие додзвонивающие, спробуем пробуем послушать и говорить. Доброго дня. Добрый день. Тоже за всех хочу вам выразить великий подяк за вашу передачу. Мы я... Постійний глядач, звичайно, не виходить в день, а в нічний час, і навіть жертвую сну і дивлюся ваші поради. Дуже вдячно, вдало підібраний матеріал і дуже цікаво. А Дякую. У в мене таке запитання, оскільки я вчитель початкових класів угу. і часто звертаються батьки з якимись запитаннями до мене, я не можу не фахову відповісти. От скажіть, будь ласка, як організовується заняття футболом з дівчатками? Є і дівчатки, які бажають грати на футбол. Чи це окремі якісь групи, чи можливо це разом з хлопчиками? Mm, дякую вам за добрі слова, дякую. Будемо так триматися, старатися теми підбирати і надалі, так? А прошу до вас. Спасибо ещё раз за вопрос, но ви знаєте, що в городі Києві є практика така, що дівчатки, особливо на початковому етапі, коли не сильно суттєва різниця, занимаются вместе с мальчишками, тренируются вместе, занимаются до какого-то определенного возраста, лет до 14-15, до когда становится, ну, у кого-то раньше, у кого-то позже, становится заметна эта разница в силе, в мощи, в скорости и так далее то потом они уже переходят в женские команды. Есть школы в городе, которые ведут девочек, но, если честно, я не готов ответить, с какого возраста девочек набирают. Но, в принципе, я так думаю, что если у девочки будет желание, и она будет в состоянии конкурировать с мальчишками, так, ради бога, ни один тренер себе не враг и будет рад видеть такую девочку. Приміри в місті є, і це не єдині приміри. Чотири хвилини до новин. Ну, один дзвінок, якщо тільки по темі, тоді готові, будемо, якщо ні, то вже все. Так, ваші вихованці беруть участь у змаганнях? Так, да, звісно. Столичних чи у республіканські сорівнування, участвуємо на турнірах. Так. Пытаемся участвовать на турнирах за границей, но, опять же, сейчас ситуация в стране, все это накладывает отпечаток, никуда мы от этого не денемся. А по состоянию все соревнования, которые проходят на уровне города, все соревнования, там, которые проводит э, Федерация футбола uh -huh. Украины, все это, все это все, во всем этом стараемся участвовать. Но есть люди, которые помогают, опять же, э, повернули повернулась к нам лицом и вот и Днепровская администрация и, и районное есть и депутаты горсовета которые симпатизируют нам в лице Рослякова, например такая реклама скры, скрытая но извините ну, сказала, извините да. Я. Uh... Просто ви е, дечого не знаєте, але зараз почуєте, буду анонсувати гостя і зрозуміти, чому я так розпітаюся. Ну... Зрозумійте мене так, нічого страшного. Повігайте, Три хвилини це саме добре, тому що я не ніже. Я навпаки прошу, тому що ну ви ж розумієте нарікання власне громади. Всі будуть завжди говорити про погане. А коли для когось це деталь, да те, що ви сказали. Але для вас це ваша робота, ваше життя. Ну, і тому нічого страшного много. ви не зробили, да. Это я вам за це дякую. Ну, то що, що багато людей вислухав мене не, 5 хвилин і, і... Да. йде на зустріч. Ну, це це добре, що ви озвучили. Тем паче, ми знайомі, він був неодноразово разовій спілкувалися. Нас є додзвонювачі, будемо завершувати. Говорить ви в ефірі. Я добрий день. Я хотів би все-таки узнать кількість тренувань для дітей, тому що відповіді так і не було. Ну, в неділю там, скажем, в вік 5-8 класи. И стоимость вот всех этих соревнований, сколько платят родители? Все, ну, все, разумеется, полтора минуты до конца, Дякую, прошу. Два ну, еще раз вам хочу сказать, что 5-8 классы – это очень большой раз, разброс. Yeah. И от этого зависит и время. Не могу вам сразу сказать, отдельно есть 5 класс, отдельно есть 7 yeah. отдельно есть 8 классы. Если вам это интересно, перезвоните, пожалуйста, в спортивную школу, более подробно, какого возраста ребенок, вы получите ответ. Что касается... Платы за э, обучение. Еще раз подчеркиваю вам, что на сегодняшний день все государственные спортивные школы, в том числе наша школа дсш ДС 10, бесплатная. Хотим мы того или не хотим. Может быть, мы и рады были бы. Да. Просто... Мья... Ну, форму ДВД. Это форма ДВД, это не форма, мяч, кеды, но это все равно остается. Да. На сегодня Я футбол самый знаю. доступный вид спорта. все-таки и самый так. дешевый. Все, я мушу вас відпускати. Дякую вам, величезна подяка. А зараз зрозумію.